собрали, да забыли обогреть. На простудимся едва ли, мы настроены добреть. От добра не ищут, правды черный водоем. Соловей, разбойник свищет, но калашников при нем патронов до хрена. Опять к реке прижали, это горе не беда. Перечитывай скрижали, слушай, как течет вода. Нелегко служение музе, комары, мошка и клещ. Но у нас в обозе Узи братцы тоже есть, патронов до хрена. Круто замесили тесто, зубы ломит в горле ком. Нам невежество не место, по нирване босиком. Мой Арджун, друг Катоге, мой бессмертная душа. И желаем кривотолки, подойдет и ППШ. Патронов до хрена. Правда, черный водоем. Соловей, разбойник свища, но калашников при нем. Это все время все поют там. Последний остался патрон, гранатов не привезли, патронов нет, снарядов тоже кончились. Подмога не пришла. Не пришла подмога вообще. Остались одни, нас здорово надули нас, брат. Мне так хотелось спеть. Эта песня, она такая очень близкая к фестивалю, к бардовским песням. Я ее называю еще партизанская. Вот. И у нас патронов до хрена. Мы можем всю ночь, и на второй день, и на третий. Патронов до хрена. Спасибо. Спасибо большое.
спасибо. Спасибо, Борис. Спасибо, Михаил. Вот, знаете, маги и волшебники фестиваля. Вот, не знаю, кто маг, кто волшебник, но оба вот просто, да, кудесники. Огромное спасибо. Дорогие друзья, вот на сегодняшний день наша программа подошла к концу здесь, на сцене. Конечно, сейчас все будут петь песни около своих палаток. Мне хочется еще раз поблагодарить нашего замечательного звукорежиссера, звукооператора Валерия, который вот мужественно, на самом деле, вот героически проработал 14 часов. 14 часов вот он простоял за автоматом, за пулеметом, я даже не знаю, как сказать. И спасибо, Валера, за замечательный звук. Благодаря ему вот концерт тоже получился, и благодаря звуку тоже концерт получился прекрасный. Дорогие друзья, завтра у нас будет церемония награждения, у нас будут петь победители фестиваля. Я думаю, что кто-то из гостей все-таки сделает какие-то мини-концерты. Ну вот с 11 часов здесь, с 11, да, у нас сцена, с 11 часов у нас будет работать сцена, в 12 часов будет награждение победителей конкурса фестиваля «Господин Ветер». Мы благодарим всех зрителей, потому что вы были прекрасными зрителями. Вы были прекрасными зрителями. И давайте поаплодируем сами себе. Да, молодцы. Вот. И давайте дадим музыкантам сейчас уже отдохнуть. И я думаю, что все интересно проведут время уже в какой-то более камерной атмосфере. Спасибо большое. Спасибо вам.